Okay. We're losing stuff here. You know, does the sun shine here in Minsk at all? Знаете, вообще в Минске солнце бывает, светит? Well, we have some smiling faces here, so that Но у makes нас up for есть it. лица, которые улыбаются. В принципе, для нас это тоже солнечный свет. I'm Lynn and this is Ruby. Okay, Я Лен, это Руби, не перепутайте нас. And we're honored to be here. Thank you. Для нас большая честь быть тут с вами. Спасибо большое за эту возможность. This is my first time to Belarus. Это первый раз, когда я посещаю Беларусь. Ruby's been here 3 or 4 times before. Руби тут была 3 или 4 раза перед этим. And I apologize because I don't speak Russian or И я очень извиняюсь, потому что не говорю ни по-русски, ни по-белорусски. even though I've been working in Ukraine since 2003, in Kyrgyzstan, Uzbekistan, and other countries, but I'm always spoiled. Ага. И хоть я и тружусь в Украине, Казахстане, Узбекистане, Кыргызстане с 2003 года, но всегда я порчусь, так понимаешь, что переводом, наверное. Just a little bit of background. My background is in education. Немного о себе. Я работал в образовании. I worked in that field for 35 years. 35 лет я посвятил образованию. And I retired in 1998. И в 98 году я вышел на пенсию. And I've been training around the world since then. И с того времени я обучаю людей по всему миру. We work in over 30 countries. И мы работаем более чем в 30 странах. Ruby, you want to talk about yourself? You're a social worker. All right. Руби немного о себе расскажет. Она социальный I am работник. a licensed social worker. Я лицензированный социальный работник. My background is in organizational development, however. Хотя раньше я занималась организационным развитием. So my undergraduate degree, my bachelor's degree is in business administration. Поэтому мой бакалавр я получила по бизнес-администрированию. And my master's degree is in organizational development. Магистерская я писала по организационному развитию. And my doctoral work is in organizational development. Докторскую степень я защищала тоже по организационному развитию. But I'm a licensed social worker. Но при этом я лицензированный социальный So I'm работник. going to let you figure that one out. If you want to know the rest of the story, I'll tell you how that happened. Да, если вам потом будет интересно, как же так получилось, вот я вам потом расскажу. But my life's journey has been to help the different states in the U.S. and provinces in Canada to develop training systems for child welfare. Но чем я занималась? Я помогала различным штатам в США и провинциям в Канаде развивать законодательство и процессы по работе с детьми. So I helped in 27 different states in the United States to develop at the state level training systems. То есть я помогала в 20 штатах в США на уровне штатов разрабатывать законодательство и обучающие системы. And 4 Canadian provinces. И в 4 провинциях в Канаде. And 2 Canadian territories. А также в 2 территориях Канады. So now what we do is we travel to develop training initiatives in the global world. И чем мы занимаемся сегодня? Мы путешествуем по миру и помогаем запускать образовательные программы по всему миру. So right now, in the last 2 years, we've focused on Zimbabwe, Последние 2 года мы работали особенно сильно с Зимбабве, Эфиопией, India, Индией, Bangladesh, Бангладеш, Nicaragua, Никарагуа. and we are then working as well to sustain some of the previous work in some of the other countries that we work in. Также мы работаем над тем, что поддерживаем работу, которую мы начали в других местах прежде до этого. And we are absolutely thrilled to be here with you today. И могу сказать, что мы реально просто в ожидании большом очень How many of you are social workers? Тем, что мы здесь с вами. Кто из вас социальные работники? Hands up. Social worker. You call yourself a social worker? Вы называете себя социальными работниками? Нет, Who here psychologists? How many psychologists? Психологов сколько? Everybody? Все. Super duper. That's Просто great. супер, да. That's great. When we look at our work, there's both the science
and the practical. Когда мы смотрим на свою работу, мы видим, что там есть две части. Это научная часть и практическая. And what we need to do is to understand both so that we can put a marriage to the science and the practical. И что нам нужно? Нам нужно понимать и одно, и другое, чтобы мы своего рода создали супружеский союз между наукой и практикой. And that's what we're going to be focusing on for the next 5 days. И следующие 5 дней именно этим мы будем заниматься. We want practical, applicable skills that you can share with your families. Нам нужны конкретные практические навыки, которыми вы смогли бы поделиться с семьями, с которыми работаете. Now, we're going to give you the science. We know the science, Мы поделимся с вами наукой, потому что but мы we know знаем the науку. practical too. Но и практикой тоже. We are an adoptive family. У нас есть усыновленный ребенок, We have one adoptive girl у нас девочка. that was adopted when she was 11 years old. Мы удочерили ее, когда ей было 11 лет. And we have 5 other children А также у нас еще 5 that are детей. birth children. Boys? Birth children. Дети по рождению наши. Okay? And the 6 children that we have И вот эти 6 детей, которые у нас есть, are from a blended family. то есть они из смешанной семьи. So we've got adoptive parent, То есть у нас усыновленные родители, birth parent, родители по рождению, step parent, отчимы, 11 grandchildren. у нас 11 внуков. So now we got grandparent, То есть у нас сейчас уже есть дедушки, бабушки, but I'm not done. но это еще не все. We have 4 great grandchildren. У нас 4 правнуков. So that covers parenting, right? Practical. Согласитесь, что практика в родительстве, в том, что быть родителем у нас есть. And we used to have 2 dogs. А еще у нас было 2 собаки. So we've even parented pets. Так что мы даже знаем, как за животными, да, ухаживать. All right. We're really, really excited about today И у нас and the очень, next 4 days. мы просто в таком восхищении от этого дня и на следующих 4 дней. We are hoping that you will take this information and you will pass it on to other people. Мы очень надеемся, что вы воспримете эту информацию и вы передадите ее другим людям. For those of you who are interested in actually doing the training in its entirety, Для тех из вас, кто заинтересуется в том, чтобы эту учебную программу целиком передавать кому-то, there are trainer guides available, есть мануалы для инструкторов. okay, that will be made available, and it's Nadezhda. Tell me to say your name right. Nadezhda? Nadezhda. Nadezhda. Okay. You correct me if I'm wrong, okay. That will make available to the department. То есть у Надежды будут эти For you. инструкции и в отделе, да? Okay. В отделе они будут доступны. Now, one little guideline. Еще один такой направляющий момент. We really need you to be here continuously for a certificate. И нам нужно, чтобы вы здесь были все время, чтобы мы могли выдать вам сертификат. So, because it's a certificate of completion, Поскольку это сертификат оконченного курса, and completion means all of it, so, okay. законченный курс требует, чтобы вы прошли весь курс. Is there anyone that does need to be away for a day or anything? Есть ли Anyone кто-нибудь, that? кто будет, can't be here? кто уже знает, что нужно будет пропустить день или какую-то часть программы? No, we're good then, that's Всё great. чудесно. Okay, that's me and other stuff, so you. I just want to add that on a practical note, in Kyrgyzstan, Хочу еще добавить один практический момент. В Киргизстане we have 2 homes and 3 apartments у нас есть 2 дома, 3 квартиры, where we have children that have come in from the orphanages into a group type home, a family type home. куда дети из сиротских домов приходят в наш дом семейного типа. They deal with graduating orphans. Мы работаем с выпускниками и сербскими выпускниками, So we have children there as well. поэтому у нас даже в Киргизстане есть дети. So, we have kind of children everywhere. Короче, дети у нас везде. Okay, so I want to just talk about the series, the trauma series, as we get started. И я хочу немного такое введение в серию, посвященную травматическому опыту. We're dealing with psychological trauma, Мы говорим про психологические травмы. and I want to point out to you
that the information that we have is relatively new. Я хочу подчеркнуть тот момент, что информация, которой мы делимся, она сравнительно новая информация. If you had your information on trauma more than 10 years ago, this will be very new information. Если материалы, с которыми вы работаете с травматическим опытом, им больше 10 лет, то я думаю, что наши материалы будут для вас чем-то свежим. I was recently training in Ecuador, Не так давно я проводил обучение в Эквадоре, and I had about 120 people in the auditorium. и там было что-то около 120 человек. And over on this side, I had 2 tables with 8 people. И тут было 2 особых стола, где сидели 8 человек. And they were all graduating the next week. They were all just ready after 4 years of university, they were going to И graduate. это были выпускники, которые через несколько недель закончат 4-летний курс обучения и будут молодыми специалистами. And as I was getting ready to start, one of them came up and said, if you'd like some help, we've studied trauma, we'd be willing to teach some of the course for you. И один из этих выпускников подошел и сказал, ну знаете, вначале, да, если вам нужна какая-то помощь, вы подходите, мы 4 года занимаемся проблемами травмы, поэтому если нужно кого-то поучить, мы тут рядом. I said, thank you. Я сказал спасибо. By noon on the first day, Но уже к полдню этого дня they couldn't believe what they were hearing. они не верили тому, что они слышат. And they said, we have never heard this, and yet we studied this for 4 years. Они сказали, мы никогда этого не слышали, хотя мы 4 года изучали эту проблему. It's because the research on psychological trauma is really rolling out new information about the brain. Дело в том, что исследования, посвященные травматическому опыту, постоянно получают новую информацию по исследованию мозга. Information we did not know 10 years ago. Информация, которая не была известна 10 лет назад. The fact that the brain can relearn, remap itself at any age. И основная информация это то, что мозг может переучивать себя, изменять свою структуру в любом возрасте. This is really important when we're working with traumatized children. И это очень важно знать, когда мы работаем с детьми, пережившими травму. And it's really important to you as young adults and to me as an older adult. Но также это важно для вас, как для молодых взрослых людей, для меня, как взрослого человека старшего возраста. The brain can remap itself at any age with the right strategies. Мозг может изменяться в любом возрасте при использовании правильных стратегий. So let's just take a look at what we're going to cover. Давайте посмотрим, что же мы сегодня пройдем. Module 1. Первый пункт. Module 1. Первый модуль. It is 3 days. That's what we'll be doing here Monday, Tuesday, and Wednesday. Первый модуль займет 3 дня, понедельник, вторник, среда. And that's basically the fundamentals about trauma and fundamental И strategies. это самая основная информация о травмах и основополагающая информация о стратегии. On Thursday and Friday, we'll be doing sensory integration and emotional regulation. Среда и четверг и пятница будут посвящены сенсорному восприятию, and the Friday 2 and 3, sensory integration, emotional regulation. и работа с эмоциями. And in between the two, we'll have a lab for you to do. Practical stuff. Посреди этого мы еще у нас будет практическая лаборатория для вас. Number 4, when we come back next time, if you would like us to come back, Четвертый пункт это когда мы приедем к вам в следующий раз, если вы захотите. we're going to deal with adolescents, teenagers. Там мы будем говорить о подростках. 3 days. 3 дня. People at the beginning, they say, well, we need help with teenagers. Вначале обычно люди говорят, нам основная помощь нужна с подростками. They're difficult. С ними сложно. We need to understand the fundamentals first before we step into the difficult cases. Но нам вначале нужно понять основу, прежде чем мы беремся за сложные ситуации. The next 2 days, number 5, deal with building resilience. Пятый момент, пятый блок это выстраивание устойчивости. We're going to see the very importance of that because we'll see that resilience trumps the ACEs study. We'll talk about that a little bit later. И это очень важно, потому что это то, что помогает преодолеть реально травмы. Module 6 talks about groups and group work.
Шестой модуль говорит о работе в группах. And number 7 is on 2 days on secondary traumatic stress. И седьмой модуль это двухдневный модуль о вторичных последствиях травм. You may have figured this out. Возможно, вы знали это. You cannot work with children who have suffered from psychological trauma and not be affected yourself. Невозможно работать с детьми, пережившими травму, и при этом не испытывать влияние на себя. In other words, you can't get in the water and not get wet. Другими словами, невозможно войти в реку, в воду войти и не промокнуть. And it's really important И это очень важно, that you stay healthy. чтобы вы сами оставались в здоровом состоянии. That's what this is about, staying healthy. We need healthy people to help our wounded И children. вот чему посвящен этот модуль, потому что нам нужны здоровые люди, которые помогают выздороветь детям. Make sense? Звучит здраво. You can't raise someone, you can't raise a child or raise someone else to a level of healing that you don't have. Невозможно помочь кому-то возрасти, ребенку или кому-то другому, до уровня, на котором вы сами не находитесь. So in a way, Module 7 is almost the most important. Поэтому я бы сказал, что седьмой модуль, возможно, он один из самых важных. We're working with parents and caregivers. Прежде чем работать с родителями и опекунами, They need strategies нужны определенные стратегии для них, to stay healthy как им защищать свою здравость. so they can help our children. And the last module И последний модуль is about training of trainers. это You missed the обучать system, Lynn, number 8. тренеров. You missed My numbers are different. What do you got there? You got 9. 8 is the system, policies and Oh, procedures yeah. of the system. Okay, so we need to look all together at how do you build a system. То есть нам нужно всем понять, увидеть, как мы можем выстроить систему. This is training is all on psychological trauma. Этот курс, это обучение посвящено психологической травме полностью. It's critical right now. We see it in all across all the world in so many countries. Очевидно, что это критически важная проблема, и мы видим это по всему миру в разных странах. But this is not the only training we do. Но это не единственная обучающая программа, которую мы проводим. We have training in other areas for adoptive parents, foster parents, and so on and so forth. But this is the best place to start. У нас есть другие программы, которые помогают усыновившим родителям, родителям и опекунам, но мы думаем, что это, вот это то, с чего стоит начинать. Okay, now, we tend to be a little bit informal. Знаете, вначале хочется сказать, что мы вообще пытаемся быть такими немного неформальными, And we're going to be a little bit interactive. и мы стараемся быть немного интерактивными. In other words, I'm going to make you do the work. Другими словами, я буду заставлять вас работать. I need you, if you don't understand something, to raise your hand and stop me. И мне хотелось бы, что если в какой-то момент вы что-то не понимаете, поднимите руку, перебивайте меня или Руби. More than happy to explain it again or to go through an example. Мы будем очень рады попытаться еще раз это повторить или проиллюстрировать каким-то примером. It's critical Это крайне необходимо. as we go through it. It's a little bit difficult. Daniel's doing a great job. Да, это сложно. Будем надеяться, что переводчик не облажается. And I'm sure we can work this to your advantage. Да, но мы будем надеяться, что этот курс будет вам полезным. Не бойтесь перебивать и спрашивать. Any questions as we get started? Перед началом у вас уже какие-то вопросы есть? Not yet. Okay, oh, Ruby didn't mention, but we're from Canada. Кстати, мы не сказали, мы из Канады. Maybe you knew that. We have snow already. У нас уже лежит снег, And we have cold already, -5. у нас уже -5. So it's good to be here where it's warm. Поэтому мы очень рады погреться у вас. Okay. All right, now, you've heard a little bit about us. То есть вы о нас уже немного услышали, We want to hear a little bit about you. а мы хотели бы немного узнать о вас. So, I need you to get a partner. Поэтому вы должны объединиться в I think пары. they all know each other. I think they know each other. Вопрос, а вы уже всех знаете? But I want them, they don't all know each other.
You're going to interview your partner, То есть вы объединяетесь в пары и задаете своему напарнику следующие вопросы. and basically your name and where you're from, that's the first thing. То есть первое это как вас зовут и откуда вы. And the second one is how long have you been working in the psychological field? А второй момент, сколько вы уже занимаетесь, работаете в психологии. And the third thing is what is it that you want from this training? А третий момент, чего вы ожидаете или что бы вы хотели получить от этого обучения. Now, you're like a reporter. То есть представьте, вы своего рода журналист, You're going to interview your partner, и вы будете брать интервью у своего напарника. and then you're going to introduce the partner А потом вы будете представлять нам своего напарника. in about 5 minutes. И у вас на это будет 5 минут. Your introduction should be short, 30 seconds. У нас будет на все это 5 минут, поэтому ваше представление должно быть коротким, 30 секунд. We're not looking for a book, just a little bit. Нам не нужно писать книгу о вашем напарнике. And if you just turn around, you got a partner right behind you. И помните, что если вы обернетесь, за вами будет стоять ваш напарник. И so just... Yes, they can. Просто вы можете развернуться, и ваш напарник только And ходит you за can turn вами. around. Now in the back, you got 2, 2, and 2. Да, а кто сидят на задних партах, вы можете просто по двойкам объединиться. Okay. So just turn that way. Okay, 5 minutes. 5 минут на объяснение. Готовы? На старт, внимание и, наверное, марш. Are we ready? Let's start at the back. Давайте тогда с последних рядов начнем, за ним. Анастасия, 15 лет работает в сфере именно социальной педагогики и психологии, и месяц работает с приемными родителями. Сама из Борисова. You come back a little bit further so I can hear you, Lynn, so I can hear you. Yeah. Наталья. What does she want? Наталья, город. А что хотите, ожидаете от... Вдохновение такого, чтобы толчок какой-то работы у Анастасии в ожидании. Да, толчка мне нужно. Наталья Сморгунь работает педагогом-психологом 13 лет. 13 лет занимается данной проблемой. Хочет новых знаний. Okay. Спасибо. Настя, Гомель из Гомеля. 6 лет работает в СПЦ с этой проблемой. И ожидает уже вдохновения и желания работать дальше. Нина, она сама из Бреста, 15 лет общего стажа, 5 лет работает в данной сфере, и только это внутренний ресурс. Это Антонина, моя коллега из Добруша, Гомельская область. Она работает 7 лет по этой проблеме. И от курсов она ожидает каких-то новых методик, методов, которые будут применять в своей работе. Мою коллегу зовут Ирина. Она 13 лет работает с приемными семьями. И именно она ожидает новых конкретных методик, каких-то методов для работы с проблемой. А Ирина со мной говорит. Okay. Коллега Диана, она из Минска, работает в психологии 14 лет, связанная с детьми, с приемными 3 месяца. Хочет получить знания и тесного взаимодействия. И сертификат. Ну, в смысле тесного взаимодействия, общения, обмена опытом. Саша из Минска,
7 лет в психологии, 3 года конкретно по приемным замещающим психологам. Хочет практических методов работы, инструментов каких-то новых для работы интересных и сертификат. Видите, головой? Okay. Back here. Переходим сюда. Это моя коллега, ее зовут Татьяна. Она родом из Полоцка. В психологии она уже 9 лет. Но непосредственно работает с кандидатами усыновителя и приемными родителями в КНАМе 3 года. Она приехала сюда для того, чтобы получить теоретические знания и практические, которые можно применить в работе. Мою коллегу зовут Надежда, она из Минска, но определенный период своей жизни проживала и работала в Гродно. Общий стаж работы в сфере психологии 8 лет. Сейчас работает с кандидатами в усыновители, с усыновителями. Ранее работала с приемными родителями, ну, в том числе и с детьми из замещающих семей, с детьми, перенесшими травмы, которые подверглись насилию. Надежда хотела бы выстроить для себя систему подготовки кандидатов-усыновителей по данной проблематике. Okay. Добрый день всем. Моя коллега это Наталья. Она из города Витебска. Более 22 лет она в образовании в системе, около 10 она занимается в сфере усыновления. Она работает как психолог в Национальном центре усыновления и также как инспектор по охране детства. Это размещение детей в семье усыновителей. Ищет она курса новых знаний, систематизировать свои знания, какой-то новой практики. Также моя коллега Наталья. Она из Минска. Она работает в центре усыновления. Психологом, у нее стаж свыше 10 лет в данной области. Хочет узнать новое, подчеркнуть нужное. Открыть. Ну и для личного опыта. Воспитание своего ребенка. Okay. Мою коллегу зовут Наташа. Она из города Жлобина. Работает в психологии 4 года, непосредственно с приемными семьями. А от семинара хочет получить практические знания на своей работе. Это также Наташа. Она из Мстиславля, Самогилевская область. Она работает 6 лет в социально-педагогическом центре с приемными родителями, с детьми приемными, а также обучает кандидатов в усыновители. Также она постоянно повышает уровень своей компетенции. И от этого курса хочет получить новые и полезные знания по работе с замещающими семьями и непосредственно детьми, которые воспитываются в этих семьях. Замещающие семьи. И вторая часть. И детьми, которые воспитываются в этих семьях. Okay, good. Мою коллегу зовут Татьяна, она из города Бреста. 6 лет работает в Национальном центре усыновления. От данного курса ожидает погружения в данную тему и также получение новых навыков для того, чтобы применять их в своей работе. Моя коллега Ольга
опыт работы с детьми 10 лет, с травмой 1 год. Ожидания Ольги, расширение знаний в данной области и получение знаний для дальнейшей работы. Okay. Моя коллега Ирина. Ирина работает в педагогике уже 29 лет. С 2002 года работает уже в психологии. Она из Минска. Работает в СПЦ партизанского района. И от курса хотела бы систему, вектор, по которому можно работать в дальнейшем с детьми, кандидатами в усыновители, обучать их. И с детьми, естественно. Моя коллега Ольга, она приехала к нам из города Гродно. 2 года назад она закончила педагогический вуз и уже 2 года после магистратуры работает в социально-педагогическом центре и конкретно занимается подготовкой усыновителей с детьми из замещающих семей, сопровождает приемные семьи, сама имеет 5-летнего малыша. Вот, от курсов она ожидает следующего. Она наверняка хочет свои старые знания систематизировать и получить новые знания. И, конечно, пополнить копилку практических навыков и приемов в работе с такими родителями и с ними. Спасибо. Good. Wow, look at this. We'll do this over in Russian so you can see as well. Посмотрите, мы потом сделаем копию на русском языке, то есть вы сможете увидеть Knowledge, знания, новые знания, methodologies, методики новые, and so looking at how to apply it, how to make it work. и вопрос, как это применять, да, как заставить все функционировать. So exciting and lots of experience in this room. Очень рады, что тут много опыта собралось в этом помещении. Lots of experience. I want to give you what our objectives are. So looking at the key learning points. И хочу немного дать вам цели, которые настоят на это обучение. So as we work together, the first key learning point that we have, I have 7 for you, То есть у нас есть 7 ключевых моментов. Первый из них is that we want to understand what are the goals of child welfare across the globe. То есть вопрос понимания цели работы органов по охране детства глобально во всем мире. We have all kinds of organizations that have done research globally. Есть организации, которые проводят глобальные исследования в этой сфере. And they've landed on some specific goals for child welfare, and we want to look at those. И они сформулировали несколько целей для охраны детства, и я поделюсь с ними. Number 2, we want to look at what are the essential elements of trauma-informed care. Второй момент – это мы поделимся некоторыми практическими моментами, как заботиться о ребенке, который пережил травматический опыт. Because we want to recognize every child who is adopted has experienced trauma. Потому что нам нужно понимать, что любой ребенок, который прошел через усыновление, это ребенок, переживший травму. You agree with that? Согласитесь, согласны? Okay. Every child has experienced trauma. That separation from that birth parent is trauma. Каждый ребенок пережил травму, потому что когда ребенок каким-то образом разделяется со своими биологическими родителями, это для него травма. Being placed into the adoptive home, coming from where they were, is trauma for a child. Когда ребенка забирают из его привычного окружения и помещают в дом, это тоже опыт травматический. Okay. Number 3, we want to look at and understand the lifetime potential impact that trauma has on children. Третий момент, нам нужно научиться понимать то влияние, которое на протяжении жизни может на ребенка оказывать этот травматический опыт. And we have to recognize that trauma doesn't impact every child the same way. И мы также должны осознавать, что травматический опыт по-разному влияет на разных детей. But the potential for the impact is something that we need to understand and also be watching for. Но потенциал этого воздействия негативного опыта, мы должны его понимать, мы должны обращать на него внимание. Number 4, we need to look at and understand how traumatic experiences affect child development. А также мы должны понимать, это четвертый момент, как травматический опыт влияет на развитие ребенка. So when we look at the physical, social, emotional, intellectual development of a child, Поэтому, когда мы смотрим на физическое, эмоциональное, интеллектуальное, социальное развитие ребенка, the science is showing us and the research is showing us that trauma
and traumatic experiences affect that development. Исследования показывают, что травматический опыт влияет на развитие ребенка. And number 5, Пятый момент. to understand and to recognize how a child in their past experience can be stressed in something very simple and it just explodes. Также нам нужно учиться понять, как под влиянием каких-то очень простых, обыденных моментов может возникать у ребенка неадекватная реакция под влиянием его травматических переживаний. So even a child just being told no, То есть, если просто ребенку, например, где-то сказали нет, if it produces the stress or maybe a disappointment, для ребенка это может быть стрессом или может привести к разочарованию. for a traumatized child, that stress can just cause them to accelerate in challenging behaviors. А если ребенок, то есть у обычного ребенка может такая реакция, у ребенка, пережившего травму, это может быть чрезмерная реакция, которая приведет к совершенно иначе необъяснимому поведению. And you've probably heard this from families. Families have said, I don't know what happened. И, наверное, вы в общении с This семьей wasn't слышали any это. big Я deal. не могу понять, что произошло, почему так, ничего серьезного не было. But for the child, Но для ребенка it triggered the survival brain. это запустило механизм выживания. And that trigger then escalated in behavior. И именно вот этот триггер привел к такому поведению. So we're looking at then number 6. Шестой момент. We as professionals need to be able to identify the coping responses, strengths, and protective factors that actually help a child to adjust to the trauma that they've had. Нам, как специалистам, нужно уметь определять ответные реакции, которые помогают ребенку определить стресс, сильные стороны защитных факторов, которые способствуют адаптации положительных детей, переживших травму. So key learning is to recognize two children То есть основная идея научиться понимать, что coming from the same family, два ребенка, которые из одной и той же семьи, experienced the same abuse. пережили те же самые проблемы и те или злоупотребления This child is resilient. Этот ребенок может быть устойчивым, This child isn't coping. а этот ребенок не может справляться. Same family, same situation. Та же семья, та же ситуация. So we want to look at and understand how that happens. What makes that happen? Поэтому мы должны посмотреть на это и научиться определять, почему так происходит. Because the risk factors were the same. Потому что факторы риска были одни и те же. But what happens, each child has different protective factors. Но дело в том, что защитная реакция у каждого ребенка отличается. And those protective factors come from both biology and nurture. И защитная реакция, она идет как от биологических показателей, так и от того, как ребенок взращивался. Okay, we're going to look at that. Мы на это посмотрим. The last one, number 7. И последняя, или We седьмая. want just exactly what you said here. I want strategies I can help my parents with. И вот это то, про что вы часто говорили. Я хочу, чтобы у нас были стратегии, которые помогают работать с I родителями. want to be able to sit with Mama Diana Я хочу уметь, сидя с мамой Дианой, when she's experiencing some challenges from her adoptive child. когда она сталкивается с какими-то вызовами со стороны своего And I want to be able ребенка. to give her some tools. Я хочу иметь возможность поделиться с ней какими-то инструментами. Talk is wonderful. Очень хорошо разговаривать, But when Mama Diana leaves my office, но когда мама Диана уходит из моего кабинета, she wants something to do. ей нужны конкретные шаги, что она может сделать. And she wants hope when she leaves. И когда она уходит от меня, ей нужно уходить Because с we надеждой. all know Потому что все мы понимаем, that children who come into our world что дети, которые появляются в нашем мире, have been traumatized у них они все and are пережили children травму. that we would call coming from a hard place. И дети, которых мы называем дети, пришедшие из тяжелых обстоятельств. So we're working with children who come from a hard place, and we need tools from those mamas and То papas. есть мы всегда работаем с детьми, которые пришли из сложных обстоятельств, и нам нужны инструментарий, который может помочь их родителям. All right, next what we're going to do, we want to bring this right back down to children. Чем мы сейчас займемся? Мы попытаемся вернуться к детям, And in doing that, Lynn's going to help us do that. и Лин поможет нам с этим. Right. All right. In order to do it, you need a child. So you've got a child coming Знаете, around. чтобы заняться этим, нам нужен ребенок, поэтому сейчас вам раздадут детей.
Каждому по маленькому ребеночку. So, 3 for you, 3 вам. 3 for you. There you go, pass them on. 4, yeah, 4 here and a couple there. Okay, great. And we want one up front too, so let me have one up. А тут есть мальчики и девочки. Some of you got little boys and some of you got little girls. Разобрались, так? Oh. Как хотите, мальчика и девочка. Thank you. Little girl here. Now, it's Мне девочка. It's important when you're trying to understand some of the theories that we talk about, Очень важно, чтобы когда вы попытаетесь понять те теории, о которых мы будем говорить, that you try to relate it to a very specific child. чтобы вы попытались применять их к какому-то конкретному ребенку. If I'm talking about a strategy, Если я говорю о стратегии, then you can say, I wonder if that works for Sasha. я хочу, чтобы вы задались вопросом, а для Саши это сработает? This is Natalia, but anyway. Это Наталья, но не важно. So Саша could be a girl as well. Yeah, so we want you to have a child here, and we want to get some definition for that child. То есть, представляете ребенка и есть определение ребенка. I want you to think of a child. Я хочу, чтобы вы думали о ребенке. That one maybe that you're working with right now or over the last little while, a child that you have worked with. То есть ребенок, с которым вы работали, либо с которым вы сейчас работаете, либо с которым работали недавно. And I want you to put some information on that card about the child. И я хочу, чтобы на эту картинку вы написали информацию о ребенке. The first is, what abuse or trauma has that child suffered that you understand? Какие травмы или какое насилие в свой адрес ребенок пережил? So I'll give you about 30 seconds, a minute to just jot that down. 30 секунд написать имя. So do you need to write the name? Yeah, they can put a name on it. Можете написать имя. То есть, Yeah, on the back if you like. как вам удобно. Don't use the real name. Да, не используйте реальное имя, просто вы такое вы будете работать. И напишите, какие травмы пережил ребенок. Травма или плохое обращение? Физически, so if there were some kind of physiological traumas during birth, should we include them? Yes. Да, физиологические травмы тоже. Особенности. The second thing I want you to include, to the best of your knowledge, how many moves or separations has this child experienced? Второй момент, который я хочу вас попросить записать, это как много перемещений, ну, насколько по вашим данным, да, сколько перемещений пережил этот ребенок. And then the third thing, what are the behaviors, or what is the most challenging behavior that you're trying to deal with at this particular time? И третий момент, с какими нежелательными, неприятными проявлениями в поведении сейчас вы больше всего сталкиваетесь, ну, вы родители. Неприятное поведение или вызовы в поведении, с которыми сталкиваетесь.
from time to time when we're talking about different strategies, Иногда, по ходу того, как мы будем разговаривать о разных стратегиях, you'll say, go to your child. мы будем говорить, а сейчас вернемся к ребенку. Think about your child. И тогда вы вспоминайте о ребенке, которого Do вы you think this will work with your child? Как вы думаете, сработает ли эта стратегия с вашим ребенком? That allows you to personalize the strategy to see if it will work in that situation. Это позволит вам более такое персонализированное восприятие стратегии выработать. Посмотрите, помогает она в этой ситуации, нет, как вы думаете. It's important to understand Очень важно понимать, that just because we get older, что только из-за того, что мы становимся взрослее или старше, our trauma does not go away. сам этот факт не убирает травму. We may be pretty good at locking it away, Возможно, мы учимся лучше прятать этот травматический опыт. I was training a group of social workers in Ukraine, Я обучал команду социальных работников в Украине, and one of them got up and asked me a question. и один из них встал и задал вопрос. She says, I have a friend Спросил этот человек, у меня есть друг, that is displaying a lot of the behaviors you're just talking about. который очень много объяснял о поведении, про которое вы сейчас говорите. She said, but she's 23, she should be over it. Но ей 23, она уже как бы должна перерасти это. No. Нет. Just because you get older Просто из-за того, что вы стали старше, doesn't mean you will get over it абсолютно не означает того, что вы преодолели что-то. unless there's been an intervention. По крайней мере, если не было вмешательства. And that's what psychologists do. They provide interventions. И вот чем занимаемся мы, психологи, мы обеспечиваем вмешательство. Now, without going around and asking each of you individually, I know for a fact that there are people in this room that have suffered trauma. Я не буду спрашивать у каждого из вас, но не спрашивая, даже я знаю, что в этой комнате есть люди, которые тоже переживали травму. Some people, I said, are very good at locking that away and keeping it in a little box. И могу сказать, что некоторые люди очень хорошо справляются с тем, чтобы спрятать это в какую-то, закрыть какую-то коробочку и спрятать ее внутри себя. But I got some bad news for you. Но в таком случае у меня для вас есть плохая новость. The box leaks. Эта коробочка, она протекает. And it will affect your life. И она будет влиять на вашу жизнь. Unless you've dealt with it. Пока вы не разберетесь с ней полностью. So, sometimes for some people in this training, the first day, Поэтому иногда для некоторых людей на подобного рода обучении it can be difficult. в первый день может быть непросто. We talk about some of these things and some people say, oh, that was me. Потому что мы говорим о каком-то болезненном опыте, и кто-то говорит, ой, это же про меня. So don't run away at the end of the first day. Поэтому моя просьба к вам, после первого дня не убегайте. Because there's hope. Потому что надежда есть. There are strategies. Есть стратегии. And if you still have that box locked up, it's time to be healed. И если на самом деле там где-то есть эта закрытая коробочка внутри, приходит время, чтобы разобраться с ней. I find in this field, many people come to want to help children because they experienced the same thing when they were young. И я заметил, что очень часто люди идут в эту сферу, чтобы помогать детям из-за того, что они когда-то сами пережили те же проблемы. And we want to be healthy. И нам хочется быть здоровыми. And to be healthy, we need to understand psychological trauma. А чтобы стать здоровыми, нам нужно понимать психологическую And we need to травму. understand what to do about it. И нам нужно понимать, как с ней обходиться, что с So, ней делать. That's the journey we're on. Это путешествие, которое мы сейчас I want you начинаем. to just take a minute now Сейчас я хочу, чтобы вы еще минутку and share your child, maybe with the person you interviewed. и поделитесь со своим партнером, с Just которым turn вы around общались. and take a moment and share your child with them. So just tell about it. Just tell them about it. Just share. Расскажите своему партнеру о своем ребенке. 5 minutes, that's it. 5 минут на это. Ну, я буду рассказывать о мальчике, зовут его Станислав. Ему на сегодняшний момент 6,5 лет.
Значит, мальчик сейчас находится в приемной семье, и это первое перемещение. Его мама, она болеет шизофренией, и значит, мало того, что она шизофрения, диагноз есть поставленный, она еще злоупотребляет спиртными напитками, и есть предположение, что и наркотические средства тоже употребляет. И, соответственно, по поведению своему она очень несдержанная и агрессивная женщина. Я хорошо ее знаю, почему? Потому что наблюдала в какое-то время, они, все знаете, состоят в СОПе, да, состояли. И до момента, пока ребенка забрали из семьи, какое-то время за этой семьей наблюдали и помогали им выстроить отношения. Ничего не получилось, и поэтому 5 месяцев назад ребенок был отобран у мамы и помещен в приемную семью. В приемной семье у него есть сейчас приемная мама. Это женщина очень мягкая, добрая, которая готова дарить любовь и ласку ребенку. На самом деле совершенно не умеет раздражаться, по-моему, и что очень хорошо интересуется вопросами воспитания, значит, интересуется, узнает, как лучше ладить с ребенком. Но понятно, что за 6,5 лет, когда ребенок видел и побои, в принципе, и оставался дома безнадзорно, и мама, которая неадекватно себя вела достаточно часто в присутствии ребенка, на сегодняшний момент в этой приемной семье очень много проблем у мамы на самом деле. Если так можно сказать, то она день ото дня колышется на качелях, то полное отчаяние, то когда что-нибудь получается, наоборот, такой приступ радости. Из поведения, которое демонстрирует, я не очень громко говорю, нет, быстро вернее, и сейчас поведение, которое демонстрируется, у мальчика истерики без причины. Мама говорит приемная, что она не знает, когда выстрелит эта истерика. Забирает ребенка из детского сада, пошла, например, не по той дороге, у ребенка истерика. В магазин зашли, он захотел, купил какую-то игрушку, она ему мягко отказала, истерика прямо в магазине. Дома истерики проявляются очень так страшно, потому что ребенок стучится головой в стенку, достаточно часто руками, и очень громко кричит все время. Так кричит, что ей кажется, что весь дом это слышит на самом деле. И такая большая еще проблема с этим малышом. Ребенок совершенно не хочет выполнять никаких распоряжений мамы. Все, что касается личной гигиены, все происходит с боем. Зубы чистить с боем, спать ложиться с боем, руки мыть после улицы с боем. Режимные моменты не соблюдают в принципе вообще. То есть все это сложно. И очень большая проблема – это проблема еды, потому что ребенок привык к перекусам, сладкая еда, неприготовленная пища, и на сегодняшний момент накормить его полезной, хорошей едой, вообще в принципе не представляется возможным. Еще вопрос, если... Спасибо большое. А сколько у вас? 4 месяца. Okay, one more volunteer. Карандашик в подарок. Okay. Я тоже хочу рассказать про мальчика, но у него судьба так сложнее, чем до этого представлю. В настоящий момент ему 10 лет. Первое расставание он пережил в роддоме, когда мама в связи со своим заболеванием, у нее был диагноз, который не позволял ей исполнять свои родительские обязанности. Ребенок был отправлен в дом малютки. Он родился с нарушениями физиологическими, которые впоследствии, изначально была такая перспектива, что он не доживет до 3 лет, но он дожил. И в 3-летнем возрасте был помещен в приемную семью. Адаптация проходила достаточно сложно, потом в этой семье произошли свои изменения, и родители вынуждены были передать его в другую приемную семью, в которой он прожил 2,5 года, и уже исходя из его поведения, приемная семья не справилась и передала его еще одну приемную семью. Значит, между этими передачами были 2 раза помещения в приюты. Это, я считаю, число перемещений, то есть получается. И в настоящий момент в этой последней приемной семье он воспитывается уже 5 лет, однако поведение настолько серьезное, что родители действительно очень трудно справляются с его проблемами. Основные проблемы – это аффективные вспышки, эмоциональная нестабильность, то есть эти приступы ярости, которые непредсказуемы и так далее. Дальше в настоящее время у него уже появляются суицидальные мысли, как-то мальчик постоянно пролечивается в психиатрии, однако как-то это ему не очень помогает. В настоящий момент он принимает 9 таблеток в день психотропных,
Но при этом вот это все продолжается, и тоже большая проблема в том, что у него агрессивное отношение к сверстникам. Он очень плохо уживается в социуме, поскольку все остальные дети не готовы поддерживать этого ребенка. Thank you. Интересуется, Даша? Yeah, of course. Okay. You want to do that or do you want to? I'm just gonna, can I tie this up and then we'll take a break, how's that sound? Давайте Okay. сейчас подсуммируем, и будет перерыв у нас. My guess is that many of the children that you did are very similar. Would that be accurate? Моя догадка заключается в том, что многие дети, которых вы описали, похожи на этих два ребенка, которых нам представили. And Правильно? if maybe the child you chose isn't similar, you're working with similar children. Но даже если ребенок, которого вы выбрали, он не похож на этих два случая, то, скорее всего, вы работаете с похожими детьми. And we're going to take a break, but I want to leave you with the thought. И сейчас у нас будет кофе-пауза, но я хочу, чтобы на нем Something you ушли, can talk задаваясь вопросом, который вы смогли бы обсудить. I'm going to leave you with two thoughts. Честно, вообще две мысли. All behavior has meaning. Первое. В любом поведении есть определенный смысл. And we need to be detectives to find out what that means. И нам нужно быть своего рода сыщиками, которые определяют смысл этого поведения. New part of your job description. Да, можете записать себе это в резюме, вы еще и сыщики. Detective, right? Сыщики. Okay, number two. Второй момент. Behavior Поведение of a child who's experienced trauma ребенка, пережившего травматический опыт, is the language of their pain. это язык их боли. Pretty profound. Think about that. Довольно глубокая мысль, Let's кажется. take a break. Подумайте об этом. Сейчас у нас перерыв. 15½ minutes. 15,5 минут. Forget that half minute. Окей, да. Came from the furthest distance. Came from У the меня furthest вопрос, кто дальше всего приехал сюда, в Минск? Furthest away. Самый длинный путь у кого был? Travel the farthest kilometers. Сколько километров из Мстиславли? До Минска. Это граница. 250, 300, наверное. даже. 300. 300 будет. Брест точно 350, я знаю. 300. 300 kilometers. А кто дальше всего? 300 пока что в Anyone longer than Мстиславле. 300 kilometers? Брест точно 350, не знаю, тут был Брест. Nina, how far? Nina? 350. 350. Yeah. Okay, anybody further than Кто-нибудь 350? дальше, чем 350 километров? 350? Витебск, Полоц, сколько там, наверное, меньше. Anybody else at 300? Кто-нибудь еще 300 километров? Okay, В Америке? Nina, you win. Nina? До Гомеля тоже 300 где-то. Okay, and the second prize, cheers. Okay, Второе Natalia, место Мстиславля ready? идет. Catch. Ловите? Если б я знал, я бы тоже All right, good job, good job, good job. Okay, what we're gonna do next is we're going to look at И сейчас вы соберитесь, уже тут все началось, да? Что мы будем делать сейчас? the goals of trauma-informed care. Каковы цели заботы о ребенке, о котором мы знаем, что он пережил And травматический if опыт? you recall, I shared with you that globally there's been a lot of research on what would be the goals of child welfare as well as trauma-informed care. И если вы помните, то я говорил о том, что глобально производится исследование, посвященное тому, каковы же цели в принципе опеки детей, и в частности, каковы цели работы с ребенком, пережившим And травматический опыт. essentially there are three goals. И по большому счету есть три цели. And when we look at those three goals, I think you will agree with them, И надеюсь, что когда я озвучу эти три цели, вы с ними согласитесь. that these are our goals. Вот эти цели. The very first goal is that children need to experience safety. И самая первая цель – ребенок должен ощущать безопасность. They have a right to be safe. У детей есть право ощущать безопасность. And when we look at rights, let's look at that a little bit. И когда давайте посмотрим на это немного внимательнее. Parents have rights, У родителей есть права, and children have rights. и у детей есть права. There are different kinds of rights. Но права их отличаются. Agree? Согласны? A parent's rights are contingent rights, Права родителей, они неотъемлемы. meaning that they only have the right to parent their children
if they keep them safe. Окей, нет, они обусловлены, то есть родители могут исполнять свои права в отношении детей только если они обеспечивают безопасность детей. And if a parent puts their child at risk, Если же родители помещают своих детей в опасные обстоятельства, doesn't protect the child, не защищают ребенка, those rights can be removed. то эти права у родителей мы можем That's contingent rights. отнять. То есть это обусловленные права. The child has absolute rights. Права ребенка являются абсолютными. They have the absolute right to be safe. То есть у них есть абсолютное, безусловное право на безопасность. Very different from the parents. Согласитесь, отличаются права ребенка и родителей. When we look at permanency, Когда мы смотрим на постоянство, permanency is one of the goals, one of the key areas of child welfare. постоянство является одной из ключевых моментов, в принципе, благополучия ребенка. Children have a right for permanency. They have a right for a family. У детей есть право на постоянство, у детей есть право на семью. The problem is that because of parents' contingent rights, Проблема в том, что из-за условных и обусловленных прав родителей many of the children we work with do not have permanency. многие из детей, с которыми мы работаем, не обеспечены этим постоянством. And an orphanage is not permanency. И сиротское состояние, дома сиротские, это не постоянное состояние. Would you agree? Согласны? Permanency is birth parent, Постоянство — это родители биологические, kinship care, kinship family. это приемная семья, And when we look at this, adoption, усыновление, but it is not foster care, но это не опека, and it is not an orphanage. и это не дом сиротский. Now, some children end up growing up in foster care, Когда дети растут в домах семейного типа, and because of different situations, и происходят разные ситуации, they can't be adopted. их не могут усыновить. So that family, foster family, Поэтому, commits to a long-term relationship, a lifelong relationship with the child. то есть иногда эти приемные семьи или опекуны, они принимают обязательства на длительные отношения с ребенком, To give that child the highest level of permanency that's possible for that child. чтобы обеспечить этого ребенка максимальным уровнем постоянства, доступного для этого ребенка. Okay? We fostered for 15 years, Мы опекали ребенка на протяжении 15 лет, fostered many children. Многих детей. And in that 15 years, many of those children could not be adopted. И даже через 15 лет некоторых из этих детей не могли усыновить. And they could not go back to their birth family. Но также они не могли вернуться в свои семьи биологические. So fostering those children Поэтому опека над этими was the детьми closest to permanency that that child could actually get. это был максимальный уровень постоянства, который мы могли обеспечить этого ребенка. Because we fostered teenagers. Потому что мы смотрели за подростками. So when a 16-year-old comes into your home, Поэтому, когда 17-летний ребенок приезжает, and the parental rights have not been severed, the parental rights have not been severed, и его права не были до этого обеспечены, and or the 16-year-old doesn't want to be adopted, has been damaged emotionally то есть on relationships, либо юридически ребенка не могут усыновить в 16 лет, либо ребенок сам из-за психологических травм не хочет it усыновления. can be very difficult to find that permanency. Очень сложно бывает найти вот это постоянство, But that's our responsibility, но это является нашей is to ответственностью. connect a child to a permanent adult Привязать, обеспечить ребенка взрослым человеком, с кем он может иметь постоянные отношения, or family либо к семье, that's going to be there for them forever которая будет с ними навсегда. through the course. Every child has the right to go to some place that is their home to sit at the table on that holiday, and they know they've got a place at that table. У каждого ребенка должен быть дом, куда они могут прийти, и они точно знают, что во время праздника есть стол, за которым есть их место, куда они всегда могут прийти. That's permanency. Это постоянство. Permanency is when this little 16-year-old gets to be 21 and has a baby, Постоянство также означает, что когда этому 16-летнему подростку становится 21 год, и у него появляется свой ребенок, that not only can he come to our home and sit at our table on any holiday or at any time, он не только может приехать к нам домой и найти свое место за столом на любой
такой праздник, but he can go on the phone and he can call us and say, just had a baby. но значит, что он может позвонить нам и просто с радостью сказать нам, а у меня ребеночек Let появился. everybody know, Я хочу, чтобы все знали об этом. because he sees the extended people that are in his connections. И он знает, что мы сообщим всем, кому он не безразличен. Permanency. Это постоянство. Every child has a right for permanency. У каждого ребенка есть право на The постоянство. research says, this is so important, group. Исследования говорят, и очень это важный момент. The research says that if you filter down all the variables, Исследования говорят, что если отфильтровать все изменяемые состояния и показатели, and you come up with one most important variable то есть of how a child is successful, если все переменные профильтровать и оставить одну переменную, которая больше всего влияет на a ребенка, child and child welfare, a child who's been separated from his family, ребенок и его благополучие, говорим про ребенка, который был членом семьи, you filter all those variables to this one. Мы фильтруем все переменные и остается одна. It is one meaningful adult in that child's life. Это один значимый взрослый человек в жизни ребенка. Somebody was there, they were consistent. Кто-то был, и кто-то был постоянен. They brought to that child something that said to the child, you're important, I'm here for you. Они делали что-то, что помогало этому ребенку услышать и понять, что ты важен для меня, я рядом. They've joined. И мы They built вместе. a relationship. Они выстраивали отношения. So filter down, it's about one relationship. Поэтому все переменные отбрасываются, это одни отношения I остаются. love that. И мне эта идея очень нравится. Because we know that some of the kids we work with are not going to get permanency. Потому что мы знаем, что некоторые из детей, с которыми мы работаем, их нельзя обеспечить постоянством. So if they're not, and we know that this is an important need that they have, what can we do? И получается, мы знаем, что это очень важная потребность ребенка, но мы также понимаем, что мы не можем обеспечить постоянством. Что нам остается Two делать? things. Две вещи. One, we build a relationship Первое – это мы выстраиваем отношения with the children we're working with, с ребенком, с которым мы работаем, and we pour into them, и мы вкладываем в ребенка, build a relationship with them. выстраивая отношения. And number two, И we второе, teach our caregivers, our parents to do that, our foster parents, adoptive parents, birth мы parents. учим родителей биологических, приемных, опекунов, мы учим их делать это же. That it's all about relationships, Потому что все в итоге сводится к отношениям. okay? You cannot correct a child or redirect a child until you connect with them. Невозможно исправить ребенка или направить ребенка по другому пути до того момента, пока у вас не будет с ним связи. You just can't. Это просто невозможно. They don't care what you know. Детям все равно, что вы знаете. They don't care what the parent knows Им не важно, что знают родители. until they know that the parent cares. До того момента, пока они не понимают, что родители к ним не безразличны. Believe it? Agree? Согласны? Absolutely critical. Это критически важно. Number three, it's Третье, looking at well-being. благополучие. What does well-being mean to you? Как вы понимаете благополучие? Это вопрос. Tatiana, what does well-being mean to you? Татьяна, как вы понимаете благополучие? Доброжелательная обстановка в семье. Yes, very good one. Natalia, what does it mean to you? Удовлетворение каких-то потребностей. Yes, good, good, good. Olga, what does it mean to you? Пожалуйста. Ну, опять же, ощущение безопасности. Наверное, это собственников. Okay, good, excellent. Antonio? Эмоциональная, наверное, какая-то поддержка, принятие. Okay, great. So all of that is what well-being is to a child as well. Чудесно, потому что все это действительно является составными частями благополучия ребенка. If you think of child development, Если вы думаете о развитии ребенка, then while looking at a well-being man что значит благополучие? is taking care of the physical needs, Это забота о физических нуждах, the emotional needs, эмоциональных нуждах, the intellectual needs, интеллектуальных потребностях and the social needs. и социальных потребностях. So well-being is all of that. То есть благополучие включает все. And one of our goals of trauma-informed care is to help our families understand that this is a holistic approach to helping that child. И одна из наших целей, работая с ребенком, пережившим травматический опыт,
донести родителям понимание того, что это все является целостным, что нужно совсем работать одновременно. And like I shared with you before we broke for break, all behavior has a meaning. И мысли, которые я говорила, с которой делилась с вами перед перерывом, любое поведение имеет смысл. And when we look at these behaviors, Когда мы наблюдаем за поведением, what we often see missing is one of these primary areas. и наблюдая за поведением, очень часто мы не видим одной из этих трех основных сфер. That the child feels and experiences in a very hurtful, harmful, negative way. И очень часто ребенок это переживает очень болезненно и в каких-то деструктивных They проявлениях. don't feel safe. Они не чувствуют себя в They безопасности. don't know that anyone loves them and cares for them. Они не знают, что есть кто-то, кто их любит и кто заботится о них. And their developmental needs are not being met. И их основные потребности в развитии не восполняются. All right. As we continue, what I want to do next is I want to share with you the 7 skills of trauma-informed care. И в продолжение я хочу поделиться 7 навыками заботы о ребенке, пережившем травму. And Lynn's going to post them up here as I share them. И я буду их прикреплять сюда по ходу того, как Now, буду рассказывать о них. I wish that you read Russian because, or English, because there's a great website I'm going to give you right now. Честно говоря, мне бы очень хотелось, чтобы вы умели читать по-английски, потому что есть один потрясающий сайт с очень ценной информацией. Russian book, please. Did you read it? Our handouts for you. There's a great website, and it is the National Child Traumatic Stress Network. I should write it up here too. Есть замечательный ресурс, это сайт Национального центра по усыновлению и чему-то там еще. You can find it this way. Вот название организации. NCTSN. NCTSN. It's a national. Национальный. Child. Окей. Child traumatic. Наверное, центр заботы о детях, переживших травму. Stress Network. И стресс. Okay. Детей, переживших стрессовые Great website. Замечательный сайт. And what this is a very comprehensive, well, comprehensive, you didn't very comprehensive. Там очень доступная информация. Research group. Созданная исследовательской группой. That looks at what is important in helping children who experience trauma. Которая пытается определить, что важно для ребенка, пережившего травматический опыт. So what you have in your handouts, going to, oh dear, it says page 33, your first page. Первая страница у вас это 33-я страница ваших раздаточных материалов. Вот, поэтому начинайте с первой 33-й страницы. These are the 7 skills I'm going to go through with you. И вот здесь 7 навыков, которыми я хочу поделиться. Okay. So when we look at the 7 skills, this comes from this group. И вот эти навыки, они разработаны той группой, о которой я говорил, исследовательской. So these are the skills we would want to help our parents think about and gain. Это те навыки, о которых которые относительно наших родителей мы хотели бы, чтобы они понимали их и чтобы они развивали. In addition, we need those skills. А также мы сами нуждаемся в этих You навыках. can't teach something you don't know yourself. Потому что мы не можем обучить чему-то, чего мы не умеем сами. Right? Правильно? Okay. So the first skill then that we're looking at. Первый навык. Get my right clicker here. The first skill that we're looking at is understanding the impact of trauma. Первое это мы должны понимать влияние, которое оказывает On a травма child. На ребенка влияние. So how do we do that? Как мы можем это сделать? We need to get our parents in classes. We need to talk to them about trauma. Нам нужно общаться с родителями. Мы должны разговаривать с родителями о травматическом You're going опыте. to have handouts. You're going to have PowerPoint slides. You can present a video for them. У вас будут раздаточные материалы, у вас будет презентации, у вас будут видео, To help your parents understand. которые, наверное, помогут вам объяснить родителям влияние травмы. Number 2 up here. Второе.
When we look at number 2, is that we need to help parents to maximize felt safety. Максимально увеличить ощущение безопасности. Now that's important. Let's talk about that. Это важно, и немного об этом поговорим сейчас. If I say to you, Sasha, Если я скажу вам, Саша, you are safe. вы в безопасности. Do you feel safe? Вы ощущаете себя в безопасности? No. I could tell you, parents do it all the time. They'll bring a child into their home and say, you are safe here. А родители, то есть это не помогает. А родители делают это постоянно. Они приводят ребенка в свой дом и говорят, все, тут ты в безопасности. But if the child doesn't feel safe, they're not safe. Но дело в том, что если ребенок не ощущает And себя в their безопасности, behavior- он не в безопасности, его поведение, Their behavior will demonstrate и that своим unsafe feeling. поведением он будет проявлять это ощущение небезопасности. Why? Because it's an unmet need. Почему? Потому что это потребность, которая не была восполнена. Let me give you another example. Поделюсь примером. How many of you would love to go to Toronto, Canada? Кто из вас хотел бы побывать в Торонто, Канаде? Please say yes. We live close there. Скажите да, пожалуйста, потому что мы недалеко живем. It's a beautiful city. We love Очень it. красивый город, нам нравится. Okay, here's the deal. Вот в чем дело. We're going to take you, Мы вас с собой возьмем. all of you, Всех вас at the airport. в аэропорту. We have waiting for us a 747 jet. У нас там стоит Boeing 747, в аэропорту ждет нас. Do you know that plane? Знаете самолет, да? Boeing 747. It's a big. It has an upstairs. Он двухъярусный самолет хороший. You're all going upstairs. Вы все будете лететь на втором ярусе. First class. Первый класс. Incredible meals. Невероятное And we're питание. going to fly to Toronto. И мы полетим в Торонто. Are you okay so far? Нормально, пока все устраивает. Safe plane. One of the safest planes in the world. Один из самых безопасных авиалайнеров в мире. We love it when we fly that plane. Нам It's a очень good нравится plane. на этом самолете летать. Очень комфортно. Okay? You're all going. Everybody still going? Все Okay. летят, да? We're good. Anybody not going? Don't want to fly? Кто-то You don't like to fly? кто-то остается. Okay, we'll tell you about it. Мы вам расскажем, кто там остается. All right, so we're going to go on this plane. Now let me give you the rest of the good news. И вот сейчас еще последняя часть хороших новостей. Are you ready for this? Готовы? This is a safe plane, a safe trip. Это безопасный самолет, это безопасная We're going to have поездка. so much fun. We'll show you Niagara Falls, Это будет чудесная поездка, мы вам the Ниагару CN покажем. Tower, Да, башню Сиен. all very safe. Все очень классно и все Still безопасно. good? Все нормально, вы с Okay. нами. Here's the rest of the story. И вот финальная часть истории. Lynn has been reading a book on how to fly a 747. Лин прочитал, как нужно управлять, книжку о том, как управлять самолетом. Yeah, Boeing he's 747. been reading it. And then he gets tests. He gets paper tests, А потом он заполнил тест. На бумаге прошел тест, A+. а у него там 100%. десяточка, 100% набрал. Очень хорошо, да? Okay, good. Now, he's doing really, really good. Then, there's more news. То есть он реально очень хорошо He has справился. gone into the flight simulator, А потом он реально занимался на симуляторе where he gets авиационном. to practice in a simulator. И он очень напрактиковался в Do you этом know what that симуляторе. is? Знаете, что такое симулятор? Okay, good. Хорошо. He's in there. And he Он там был. practices flying. Он практиковался, как He вылетать. practices takeoffs. Со взлетами он And he тренировался. practices landings. И даже приземлением практиковал. His takeoffs, Его взлеты A+. десяточка. Really, really good. Очень хорошо. He's getting great grades. Он отличник был в этой школе. His landings, Приземление у него, но не так уже хорошо. not so Getting good. better, getting better. Well, Могло бы быть и лучше, скажем так. yeah, a little bit better. He hopes he can do it. Но он почти уверен, он очень надеется, что у него получится приземлиться. So, how many of you feel safe now? Кто из вас ощущает себя в безопасности? You're going to be safe because there's automatic pilot. Ну, все будет хорошо, потому что там автопилот есть. So he'll just put it on automatic. Поэтому там все проблемы автопилот разрешит. So you don't feel safe. А сейчас уже вряд ли кто-то ощущает себя So в the безопасности. issue is that many times our kids feel like the families they live with И в чем дело? Очень часто дети ощущают, что семьи, в которых они живут, don't have the skills or the ability to land them. что у них нету навыков и способностей приземлить детей.
They don't trust us to land them, Они не доверяют нам вот эту свою посадку, and they don't feel safe. и они не ощущают себя в But безопасности. if we're going to be effective Но for если мы kids who've будем experienced trauma, эффективными в работе с детьми, пережившими травматический one опыт, of the critical skills we need is to help children feel safe. одна из ключевых идей, мы должны научиться помогать детям So it's ощущать not себя в what we безопасности. say, То есть дело не в том, что мы it's говорим, strategies that we apply это стратегии, которые мы применяем на практике. that prove safety. Именно они обеспечивают And we need безопасность. to learn those, and we're going to talk about И this нам as we нужно go будет through. научиться. The next skill Следующий навык. is that we need to help children learn to manage their own emotions. Нам нужно научиться помогать детям разбираться со своими эмоциями. Because emotional regulation is something that is a life skill. Потому что умение управлять эмоциями – это жизненно необходимый навык. And our kids that have experienced trauma, their emotions are like this. А у ребенка, пережившего травму, как правило, эмоции скачут вверх и вниз. And they won't be able to be successful as a young adult with those kinds of emotions. И если их эмоции будут идти таким же образом, они никогда не смогут стать успешными молодыми людьми. And we've experienced that with some of our youth that we work with. I know you have. И я думаю, что вы переживали подобное с кем-то из тех молодых They get a людей, с кем job. вы работали. Они устраиваются на работу. And then they get angry. И потом они злятся. And then they get fired. Их увольняют. They get another job. Они снова находят They работу. get angry. В какой-то момент они They get разозлились, fired. их увольняют. So most of our young kids То есть большинство наших детей, have not experienced success in managing their own emotions. к сожалению, не сильно успешны в регуляции своих эмоций. And we as an adult should not be controlling their emotions. We should be teaching them to manage their own emotions. И мы, будучи взрослыми, должны не научиться контролировать их эмоции. Мы So должны our- научить их управлять своими эмоциями. Our foster parents, our adopted parents, Приемные родители и need for опекуны, us to be helping them with skills они нуждаются в том, чтобы мы помогли им развить эти навыки. that are related to emotional regulation, Особенно навыки, связанные с управлением эмоциями. games that we play, Игры, в которые мы problem играем, solving strategies that we teach kids, проблемы и стратегии по решению проблем, которые мы применяем к детям. the things that we have learned as an adult to control our own emotions. То, чему мы, как взрослые, научились в деле управления своими We want our собственными parents to эмоциями, teach children, мы хотим, чтобы родители so учили the детей, children learn to start to control their own чтобы emotions. дети учились управлять эмоциями The своими. next skill that we're looking at is Следующий навык. helping children to manage their own behaviors. Помогать детям управлять собственным поведением. Behavior management is something we talked about forever and ever and ever in the past. Знаете, управление поведением – это то, о чем в прошлом мы говорили постоянно. We were wrong in how we thought about it. Но наше понимание было ошибочным. Because we were thinking about it, we have to manage their behaviors. Потому что чаще всего мы понимали, что мы должны справиться с их поведением. And it's wrong. We have to teach them to manage their own Но behaviors. это неправильно, мы должны научить их справляться со своим собственным поведением. Okay, it still means there's discipline, То есть это все еще включает в себя дисциплину, and there still means that we're teaching. и все еще мы обучаем их. Because everything that we do is said to help the child learn to manage their own challenges. Потому что все, чем мы занимаемся, в итоге мы стараемся научить ребенка разбираться со своими сложностями. The next skill that's here is that we need to be supportive of relationships Третий момент, мы должны поддерживать отношения с ребенком. and recognizing every child that comes into our system has a psychological presence of a family. И мы должны понимать, что каждый ребенок, который попал к нам, что он проходил через определенный опыт семейный. Even children that come into our system at birth. Даже дети, которые попали к нам, в нашу сферу сразу от рождения. So we have to build the skill Поэтому нам нужно научиться to выстраивать навыки, connect children to relationships and to keep them connected with those psychological questions that they have about the psychological presence of someone. научить детей выстраивать отношения с людьми, помочь детям справиться с теми вопросами, которые возникают по психологическому общению с другими людьми. And that has to do with the life story of the child. И мы также должны помогать ребенку осознавать, осмысливать свою жизненную историю. In that we have to help our families
understand how to help children know their story. А также мы должны помогать нашим родителям, помогать детям осмысливать свою историю жизни. Do any of you work with orphanages? Кто-нибудь из вас с сиротами работает? И с сиротскими домами? Yeah, quite a few of you? Okay. One of the big issues Одна из больших проблем of children who are growing up in an orphanage детей, которые выросли в сиротских домах, is that there really isn't anyone who talks to them about their story, в том, что вообще никто с ними не разговаривает о их жизни. and they often don't know their whole story. И довольно часто они, в принципе, всей своей истории даже не знают. Children need to have an honest understanding of the story. Дети же нуждаются в таком искреннем, откровенном понимании своей истории. But they also need a cover story. Но также им нужна какая-то история прикрытия. Are you with me on cover story? You know what I mean? Понимаете, что я имею в виду? Because here in orphanages, I don't know if it happens here, but we've seen it happen many places. Не знаю, происходит ли это тут, но во многих других странах так бывает. Here's your visitor coming in to the orphanage. Посетители приходят в детский дом. Hi, Antonio. Привет, Антонина. My name is Ruby. Меня зовут Руби. Why are you here? Why are you here? Почему ты здесь? Have you ever seen that happen? Когда-нибудь с таким встречались? And the child is like, what do I do? И ребенок сразу напрягается, а что мне делать? What do I do? And we need to help children to have a cover story that is honest. И нам нужно помочь ребенку создать вот такую историю прикрытия, которая правдива. But takes them off the hook of being under that kind of pressure. То есть настоящая реальная история, но которая уводит самого ребенка из-под удара. Because our kids will get this question all the time. They get it when they apply for a job. Where did you live? Who were your parents? What was it like? Потому что эти вопросы будут ребенку задаваться на протяжении всей жизни. Приходит на работу, где ты родился, кто твои родители, какая твоя They get семья. it from their friends. Друзья будут And a спрашивать. child who's experienced trauma is not wanting to say, well, I was sexually abused when I was 4 years old. И ребенок, который пережил травматический опыт, он обычно не хочет And I сказать, saw знаете, my father kill my mother. меня изнасиловали, когда мне было 4, я видел, как мой папа убил мою маму. That's their story. But it's private. Это их история, но это очень личная история. So the cover story then Поэтому история прикрытия в таком случае is something that we help families, help kids have. это что-то, что мы помогаем семьям и детям, да, чтобы у них было, So the child can stay. чтобы ребенок мог, I wasn't able to grow up in my birth family. чтобы ребенок мог сказать, у меня не было возможности быть в семье моих биологических родителей. My birth family faced problems. У моей биологической семьи были проблемы. And I was adopted when I was 12 years old. И когда мне было 12, меня усыновили. Thank you for asking and caring. Спасибо, что спрашиваете, спасибо, что вам не все равно. End of story. Все, конец истории. And we give them permission. И мы одобряем их. But most of our children grow up thinking when an adult asks me a question, I'm supposed to give them the right answer. I'm supposed to tell them everything. Но слишком часто дети считают, что если взрослый что-то спрашивает, я должен дать ему правильный ответ, то есть я должен выложить все. No, Не так. not when it comes to their story. С личными историями нужно делать по-другому. Personal self-care. Умение заботиться о самом себе. Last one. Последний. How many of you would say that you actually take really good care of yourself? Кто из нас может сказать, что вот я о себе реально хорошо забочусь? I got 2 hands. 2 руки. We're not good at it. Почему? Потому что, как правило, это у нас не очень We're хорошо not good получается. at it. When we look at these skills, all 7 of these skills here, Когда мы смотрим на все эти 7 навыков, no matter where we've done this training across the world, неважно, где мы проводим обучение, в какой стране мира, people tell us again and again they don't take good care of themselves. люди везде говорят одно и то же. Мы не умеем заботиться о себе. Why? We're in a helping profession. Почему? Мы же вроде как помощью другим занимаемся. You are givers. Дело в том, что мы отдаем. You are helpers. Мы те, кто помогаем. You have this desire and this dedication У нас есть желание и посвященность to help the most vulnerable помогать тем, кто является наиболее уязвимыми in our society. в нашем обществе. And you give, И вы отдаете. and you give, Вы снова and отдаете. you give. Отдаете. Отдаете. But you must take care of yourself. Но вам очень важно заботиться о самих себе.
wounded people, израненные люди, stressed people, люди в стрессовом состоянии, cannot raise a person to a level of health and well-being не могут поднять другого человека до уровня if здоровья и you're not благополучия, caring for yourself. если они не заботятся о самих себе. The wounded cannot lead the wounded. Раненый человек не может поднять раненого. So that's important. Поэтому это очень важно. And the National Child Traumatic Stress Network И вот эта сеть, работающая с детьми, says that that skill is as important as every other skill up here in working with wounded, говорит, что traumatized children. этот навык при работе с детьми, пережившими травму, настолько же важен, насколько и все остальные. Make sense? Согласна. What I'm going to do next, I want to show you a video. Сейчас я хочу показать вам видео. And first of all, I want to apologize that we weren't able to embed the video into our PowerPoints like we Прежде всего hoped. хочу извиниться, что у нас не получилось видео встроить в саму презентацию, And I think it's because the videos are dubbed in Russian. потому что там были проблемы с русскими субтитрами. So I apologize, I have to stop and kind of maneuver some Поэтому, извините, equipment. презентация остановится, видео запустится и потом наоборот. But the video we're going to watch is called Through Our Eyes. Но видео, которое мы посмотрим, называется «Через наши глаза». And what it is, it's a video with young people who've experienced trauma. И это видео, в этом видео дети, пережившие травматический опыт. They've experienced murder, they've experienced deaths, experienced sexual abuse. Эти дети, которые сталкивались с убийствами, сексуальным насилием, смертью. And what I want to do is I want to anchor us again into looking at the trauma that kids experience. И я хочу попросить вас сконцентрироваться на травме, которую этот ребенок